Небольшое лирическое отступление. Я примерно представляю, зачем Артем решил приехать, но не буду озвучивать свои догадки. Если что, потом вам расскажу. Вообще так интересно, когда в тот раз Артем Луну забрал, моя мама звонит ему и говорит: Артем, что ты делаешь, куда ты ее повез? А он мне отвечает: я что, приехал сюда, чтобы деньги на отель тратить? А теперь расклад математический, обычный, логичный. Здесь у нас рядом есть отели. Стоит отель примерно 2000 рублей в сутки, классный отель. Дорога до Питера стоит примерно 7 тысяч в одну сторону. То есть туда-обратно 14. То есть, по идее, на 14 тысяч он мог здесь снять на неделю отель и в комфортном для ребенка режиме делать с ней все то же самое, что он делал с ней в Питере. Что он там делал? Ходил в бассейн. У нас вот здесь бассейн на участке. Мы каждый день купаемся. Катался там что-то на лодке или на катамаране, не знаю, мне говорили. У нас здесь тоже рядом есть озеро, где можно кататься. Так, вот, милая, посмотрите на этот шедевр. Это дети нарисовали мне на день рождения картину «Совместное творчество Луны и космоса». Я их, правда, 3 дня уговаривала. В общем, это называется вот так. «Космос надиктовал». Подарок для мамы от детей на день рождения. Мамин подарок. Цветы называется картина. Накидайте в комментариях под постом крайним всякие разные истории, которые с вами случались, где человек вроде как будто бы хорошо к вам относился, но на самом деле был такой токсик, и вот это вот прослеживал. Либо тоже токсичные варианты токсичных комплиментов, а мы все почитаем, нам будет любопытно, а завтра я еще и выберу одного счастливчика.